два слова скажу Добрый вечер всем. прежде всего хочу поблагодарить еще раз одессу за хороший прием первый раз мы сегодня играем у себя дома при полных трибунах Значит, э, огромное спасибо всем болельщикам те которые приехали на стадион поддержали команду и всем тем кто смотрели по телевизору переживали и болели за нас. И, конечно, же, вам тоже большое спасибо, потому что я больше чем уверен, многие из вас поддерживают нас. Не, не, не всегда получается без нерв, могу сказать так. Значит, эм, первый тайм был очень хороший. То есть ребята начали сразу же очень хорошо, был хороший контроль мяча. Э, второй тайм где-то, я думаю, большая усталость, конечно, она сказалась на том, что и у Динамо, и у Зари, и у Шахтера очень тяжелые сезоны, практически играют на многие фрон фронта и в Лиге Европы, и в Лиге Чемпионов, и в Чемпионате Украины. Конечно, за этот короткий, за этот период, вот последний месяц, честно сказать, мы, как я и мой тренерский штаб устали летать за командами, потому что пытаясь ездить, смотреть, понимаешь, в каком цикноте находятся команды, когда летишь, летит Динамо, летит в Португалию, несколько часов играет игру, возвращается, та же Заря, тот же Шахтер. То есть я понимаю, насколько тяжело всем. И я за это очень благодарен ребятам, потому что сегодня они собрались, они показали достойный футбол, они порадовали нас всех. Значит, и в тот момент, когда надо было выстоять, они это сделали. Значит, и э, я очень доволен. Значит, игру мы разберем, посмотрим еще раз. Э, второй там не совсем был хороший, такой, как мы хотели. Будем исправляться. Я даю должное этой команде. Все-таки они мобилизировались в тромб-тайме и не изменили немножко игру. И начали э, играть более... Более успешные их не атаки стали за счет того, что они выпустили атакующего игрока. Я считаю, что сборная Украины э, э, выиграла достойно. Э, мы создали достаточно моментов для того, чтобы мы могли спокойно завершить эту игру. Э, больше, чем счет 1-0. Но, опять же, должное этой команде я даю, в первую очередь, за за их смелость, за то, что они э, сегодня боролись, играли в футбол и пытались э, изменить ход игры. Они стояли сзади и э, пытались отбиваться. Артем находится в хорошей физической форме. И, прежде всего, его забитый мяч сегодня, это еще раз говорит о том, что он приехал мотивирован и э, хорошо подготовлен. Значит, он четко понял э, то, что мы от него хотим. И его состояние стабильное, у него, ему зашивали, наложили несколько швов, по-моему, три или четыре, по-моему. Значит, э, э, в принципе, э, я видел, сколько сил он отдал, и очень важно было вот держать вот этот прессинг, который высокий, который мы хотели для того, чтобы э, команда уже именно вратарь выбивал мяч, а не защитники центральные. Поэтому наша задача была подальше их увести от, от середины поля, для того, чтобы эти длинные передачи и нашим защитникам, и полузащитникам, играя уже, может быть, немножко выше, было бы легче подбирать подборы эти. Значит, опять же, почему я заменил двух полузащитников наших? Значит, Коваленко, была, он, во-первых, После травмы, это первая игра, практически после двух-трех недель, значит, парень отдал все силы, и было видно, что он подустал. Поэтому э, с точки зрения э, движения я видел Артем готов, Он делает все, что надо было делать. Поэтому мы сосредоточились больше на средней линии и дали возможность выйти свежим игрокам, которые усилили именно среднюю линию. И, конечно, у нас новичок, дебютант Виктор Цыганков. Поздравляю его. Парень очень хорошо вошел в игру. Значит, он один из самых молодых футболистов, по-моему, да, за последнее время, которые сегодня дебютировали. И желаю ему успеха и очень хорошей карьеры в сборной Украины и в своем родном клубе, за который он играет.